Привет, народ! Сегодня расскажу о проблеме, которая была у меня на квадроцикле CF Moto X6. Значит, проблема заключалась в том, что при разогретом двигателе появлялся такой цокающий звук. Вот, и как он цокал, я не успел снять, потому что телефон подсел. Это уже снимаю после того, как я эту проблему решил. Значит, смысл такой. При нагретом двигателе появлялся такой цокающий звук. Он не постоянный, в такт работе двигателю, такой с перерывами, такой похож на металлический такой, на металлическое щелканье. Значит, я, разобрал не то что пол квадроцикла, поснимал все, поработал, посмотрел, как она работает, двигатель, послушал со всех сторон, подлез, посмотрел и выяснил, что это цокает, значит, не двигатель, а цокало, значит, у меня вот в этом районе. Сейчас покажу. Значит, ага. Цокало где-то вот здесь вверху. То есть это я, получается, стою. Это у меня получается. Так, это левое колесо. То есть вот где-то здесь вверху. Ну и присмотревшись, все там посмотрел, снял, значит, здесь спереди обшивку, тут послушал, тут не слышно. Значит, в итоге пришел к выводу, что это так щелкает катушка зажигания. Вот, снял катушку, поставил новую, вот, цокающий звук вот этот исчез. Потому что я ездил к официальному дилеру. Те, кто ремонтирует квадроциклы, те, кто занимается ремонтом, то есть они мне сказали, может, у тебя там смесь, короче, кривой бензин какой-то там, у тебя нагревается глушитель, и из-под глушителя, типа из-под глушителя, из-под прокладки, такой вот пробивает, как бы из-под глушителя, из-под прокладки. Казалось, все не так, все решил сам, без ремонтников, без дилеров. Короче, вот такая катушка зажигания получается, но на вид, как бы, не знаю, не определишь, что она там цокает и щелкает, там в темноте тоже она там никак не искрила. Вроде на вид как нормальная, то есть она работает, но при долгой езде, при нагревании, при хорошем прогреве начинает щелкать. В общем, вот такая вот решение такой проблемы. У кого такая проблема есть, так что посмотрите, может, у вас тоже катушка щелкает. Так что вот так, всем пока. А в следующем видео покажу, как ее снять.